приветствовать на своем канале, дорогие мои. Сегодня у нас на календаре 27 февраля 2024 года. Не знаю, на какой из своих каналов у меня удастся сегодня загрузить видео, которое я для вас сегодня делаю, и удастся ли вообще. В любом случае, все приходит своевременно, и если кому-то нужно узнать и получить информацию из этого расклада, обязательно получит. Мне остается напомнить, что те, кто хотят попасть на личные консультации, либо пройти курс обучения по одной из наших колод, пишите, пожалуйста, в прикрепленном комментарии вы найдете мои координаты. Там же тайм-коды и вся другая информация, которая вам может понадобиться. Опять благодарю всех, кто прислал донаты. Это было очень приятно, дорогие мои. Ну а тема нашего сегодняшнего расклада «Стучит, гремит». Это 100% скоро произойдет в жизни кого-то из вас. Дорогие мои, это расклады, которые сбываться будут очень скоро. Что покажут карты шамана, сказать я заранее не могу. Любое событие или что тут будет в раскладе показано нам, обязательно для кого-то из вас проиграется в жизни очень-очень скоро. Для кого-то это может быть считанные дни, для кого-то, ну я не знаю, там до месяца. Потолок, да, вот приблизительно как-то так. 4 королевы на столе, 4 традиционные позиции, и я убираю те, которые сейчас не будут в раскладе участвовать, а мы с вами, как всегда, начинаем с позиции номер 1. Кто загадал единичку, либо выбрал себя королевой пентаклей, стихия земли, давайте посмотрим. Стучит, гремит, на порог ступает. Это 100% произойдет очень скоро. Так. Девоньки, вот я вам сразу могу сказать по этому раскладу. Очень светлая карта, очень светлый путь. Я не знаю, связан он непосредственно с шансом либо получить какой-то официальный документ, либо получить какие-то деньги по какому-то официальному договору, соглашению, тощо, да. То есть мне хочется говорить, что барышня, которая, это не вы, дорогие мои, вот тут я сразу могу сказать, вы об этом будете знать, вы либо провожать будете в дорогу, либо будут разговоры у вас по этому поводу, либо вам заявят, что человек уезжает в дорогу. Здесь очень может быть, что вас обрадует кто-то из достаточно близких вам женщин. Это может быть ваша мама, это может быть ваша дочь, это может быть ваша сестра, племянница, может быть очень-очень близкая подруга, дорогие мои. Мне больше хочется сказать, что с чьей-то помощью светит, есть шанс получить какой-то официальный документ. Это может быть и пристанище за границей или какая-то официальная работа, которая явно принесет какой-то доход. Либо мы рассматриваем вариант, когда дорога, связанная с наследством, нужно ехать, да, по этому поводу. В любом случае, то, что будет вами оговариваться, вы одобрямс, да, вот так вот одобрямс отнесетесь к этой поездке и даже поможете собраться, либо поддержите словом, дорогие мои. Как-то это для вас это может быть и внезапно, либо сами сборы будут внезапно, но в принципе дорога запланирована. И запланирована она из-за того, что есть, видать, какие-то временные санкции конкретного действия, за которым поедет эта барышня. Ну, либо это документ, который нужно будет подписать, оформить, или вступить в право наследства, или
оформить какую-то сделку, приносящую доход, или действительно получить какой-то вид на жительство, все что угодно. Но такая карта к всеобщему удовлетворению, я бы сказала. И это произойдет достаточно скоро у кого-то из вас, дорогие мои. Женщина, не вы. Это не лично ваша дорога, сразу должна сказать. Прошу прощения. Позиция номер 2. Давайте посмотрим. Для королевы жезлов стихия огня. Или для тех, кто загадал циферку 2. Стучит, гремит, на порог ступает. Что очень скоро, 100% произойдет у кого-то из вас. Так. Ух ты, какая карточка. Интересно. Сейчас карты лежат неудобненько. Так. Вот и приплыли. Так. Девоньки, а тут вообще очень такая, прям прогноз получается. Я тут имею две версии, я вам их озвучу, мои дорогие. Так, сейчас вот так, чтобы красивенько было чуть-чуть, да? Смотрите, очень скоро, ну тут буквально скоро, вам светит новое знакомство. Тут оно произойдет 100% с одиноким королем мечей. Мужчина может носить форму, он может работать с металлом, он может постоянно ездочиться за рулем. В любом случае, это человек одинокий, и в какой-то материальной сфере вы с ним столкнетесь. То ли это будет по работе, что скорее всего, то ли это будет выполнение какой-то работы с его стороны. И причем такое продолжительное, если выполнение работы, то продолжительное, то есть требуется время какое-то, чтобы выполнить какую-то работу. В любом случае у вас будет новое знакомство, здесь очень много чувств. И, девочки, у меня здесь как бы 50 на 50, так как расклад общий. И здесь будут разговоры. И я бы говорила, либо он будет говорить о своем браке, либо, девочки, у вас будут разговоры о том, что, я бы сказала так, либо будет намек на то, что он в принципе свободен и не прочь жениться. Да, вот просто разговор на эту тему будет. Вам, я не знаю, это будет выглядеть как намек. Или целенаправленное предложение здесь, вот я прям как такового не могу видеть, но здесь как намек на это предложение. Знаете, вот так и хочется сказать, ты знаешь, а я свободен. И как бы, в общем-то, даже не против каких-то серьезных отношений. И вот, ну вот знаете, вот как-то так. Здесь могут строиться какие-то планы, здесь может быть отсрочка во времени. То есть что карты могут показать? Отношения начнутся, они затянутся и могут привести к браку. Это первое, что хочется сказать. Либо у вас начнется любовная связь, будут отношения, и они как бы больше по любви. Я бы говорила не о страстях, а об эмоциях, когда люди нравятся друг другу. И вот когда мужчина влюбляется, и тогда здесь есть предпосылки, что у вас может получиться впоследствии даже разговор о намерениях действительно официального брака. Вот либо одной из этих версий обязательно сработает. Когда произойдет этот разговор и это знакомство, вы вспомните и поймете, какая именно из версий имеет место на жизнь, да, на существование. Вот так показали карты мне вторую позицию. У нас такие блиц-расклады сегодня вот с шаманом, да, с помощью шамана в этой версии, потому что как бы это какое-то событие, которое показывают карты, да, и оно очень скоро, быстро сбываемое.
Позиция номер 3. И королева чаш. Стихия воды. Стучит, гремит, на порог ступает. Это 100% очень скоро произойдет у кого-то из вас. Ну-ка. Девоньки, здесь встреча будет. Встреча либо с кем-то, мужчина чаши выпадает. То ли это кто-то из прошлого, то ли это ваш старый давний знакомый, может быть, бывший соученик, сотрудник, учились вместе, работали вместе, в детстве дружили вместе, может, даже встречались. Здесь может быть все, что угодно. Вот как бы родом из детства, мне хочется сказать, или из юности. Девоньки, здесь встреча, где вас окликнут, и здесь много комплиментов. Я бы сказала, восторг, да? Ой, какая ты классная, ой, как ты хорошо выглядишь, как ты дорого выглядишь. Как... Здесь, знаете, как будто бы мужик на земле где-нибудь возле лавочки на остановке, понимаете, 100-долларовую купюру нашел. Вот мне таки хочется сказать, прямо аж облизывать будет в комплиментах. Причем рот будет не закрываться в полном смысле этого слова. Девочки, здесь ухлёстывание по нарастающей. Я так понимаю по этому раскладу, что вы не рады будете, что остановились, что начали разговор, что продолжили этот разговор, потому что в какой-то момент вы просто отстраняться начнете, да? Но я так понимаю, прилипчивый король чаш. Девоньки, вот когда мужчина перестанет понимать нормальные человеческие слова, спасибо, фатит не надо, да, фатит не надо, вот тут вы, наверное, обрубите его на полуслове. Мальчик свободен. Зная его либо гнилую, либо мерзкую, либо похотливую натуру в прошлом. Вот здесь именно это указано причиной, то ли мужик гнилой, и вы об этом знаете, а люди с годами не меняются или с возрастом, то ли уже что-то с ним проходили, то ли видели со стороны, как кто-то с ним что-то проходил, либо в принципе знаете его как облупленного, да, но вы как бы... Вот этот мальчик свободен, да, вы отстранитесь, вы его как бы проигнорите или оттолкнете от себя. Вот так показывают карты. Но зато он успеет вам навешать кучу комплиментов. Вот вы, я не знаю, мне по картам таки хочется сказать, да мне в жизни столько комплиментов никто не отвешивал. А тут это произойдет. Ну, скажем так, плохого я здесь ничего не вижу. И здесь, знаете, больше про то, как вы не захотите, да, а не он навесит и уйдет. Вот, поэтому просто я так понимаю, что он слишком будет докучать. Такое впечатление, что с полуоборота человек начинает говорить о каких-то проектах, о каких-то... Возможно, давай вспомним былое, или ой, ты мне там раньше так нравилась, а у нас тогда не получилось, а давай сейчас попробуем, как у нас сейчас это получится. Да ты ж такая классная, да ты такая замечательная, Господи. Господи-то, да, вот прям так и хочется сказать, ну рот закрываться у человека не будет. Нет, девоньки, вы его как бы погоните, но сначала будете говорить с ним достаточно корректно, либо купаться в его комплиментах. А когда вам это надоест, укажете на дверь, либо скажете: хорошо, спасибо, я пошла. Ну, как-то так показали карты мне эту позицию, мои хорошие.
Позиция номер 4, последняя в этом сеансе. И королева мечей. Это стихия воздуха. Давайте посмотрим. Стучит, гремит, на порог ступает. Это 100% очень скоро произойдет в жизни кого-то из вас. Ух ты, почти все старшие арканы. Ё-моё. Вот это да. Вот это кому-то поперло, девоньки. Ну тут расклад просто песня, я бы должна сказать. Я даже перетасую. Сейчас. Картина маслом, девоньки. Коллектив, в котором вы работаете, вашему руководству мне не показывают, мужчина или женщина. Как будто бы кто-то шепнет на ухо, либо посоветует, присоветует, либо вас распиарит, я уж не знаю. Но вот здесь как дельный совет относительно вас будет. Девоньки, ждите повышения. Повышения в должности или повышение зарплаты гонорара. Или и то, и другое. Мне вообще в первую очередь хочется сказать, что здесь счастливый случай, когда вы получите долгожданный по работе, знаете, как медальку повесят, да, такую на грудь. Вот мне таки хочется сказать по этому раскладу, что совершенно внезапно вас как будто бы ошарашат среди конкуренции. То есть то ли вы думали, что вам это уже и не светит, то ли что вам это уже и не предложат, потому что здесь долгожданная по работе, конечная такая заставка, то есть к чему вы стремились. Девочки, либо повышение в должности и, соответственно, денег, либо рост гонорара, зарплаты, и вам об этом объявят. Здесь прямо вот такое коллективное решение, как обсуждение, и кто-то будет именно вас рекомендовать на эту должность, на эту зарплату. Девоньки, здесь очень хорошие перемены, хотя для вас будут уже долгожданно неожиданные. Вот, и вы достигаете того, к чему стремились, ради чего старались, да, вот мне хочется сказать именно так. Замечательный расклад у нас идет. Я вот прям, а как коллектив-то отнесется сам? Как коллектив-то отнесется сам? Прикольно. Нова посада. Девоньки, смотрите, вот я разделяю мнение двух сторон. Коллектив разделится на лам-пам-пам, в котором вы работаете. Одна, может, это конкретные персонажи, мне они не показаны, но в принципе коллектив. Одни будут считать, что для вас это заслуженная награда, это новое место, либо вот это вот новое назначение. Кто-то другой, либо другие, давайте скажем так, будут в полуобморочном состоянии. И здесь не о зависти, здесь как будто бы кто-то метил на эту должность, либо на эту зарплату и остается ни с чем у разбитого корыта. То есть здесь как бы разделятся мнения, и в общем-то будут и доброжелатели, и те, которые затаят зло, и будут, знаете, каждый момент искать при удачном случае подставить ножку. Да? Это тоже ожидайте после назначения, потому что карты вот сторонников и вражин, да, вот выпали по картам. Вот такой у нас расклад с вами получился под номером 4. Иногда нужны и такие 20-минутные расклады после длительных на час по одной позиции, да, вот чтобы все, кто-то любит коротенькие, кто-то любит большие, громоздкие, чтобы долго слушать, кто-то любит с подсказками, кто-то на королев. В общем, здесь у меня собралось общество девочек, которые любят по-разному, да, слушать по-разному, смотреть по-разному. Вот я и стараюсь
делать в разных ракурсах и в разном исполнении, мои хорошие. Вот такими у нас получились расклады. Теперь бы еще выложить их на YouTube. А я говорю вам пока-пока. Скоро свидимся.